Итак, привет всем, это канал Регион 60 Рус. Подписываемся на канал, ставим лайки, пишем комментарии, не забываем про колокольчик. А сегодня вторая часть ремонта стиральной машины и заключительная. Так что не выключайтесь, будет интересно. Во время работы поставлю музычку и будем работать под музыку. Так что давайте, смотрите, а я буду работать. Вот я сейчас, конечно, кочегарки подложил дровишек в котел. Вот такой у меня котел тополем. Кому интересно, 20 киловатт. Выдерживает 3 килограмма атмосфер. Да, 3 килограмма на сантиметр квадратный. 95 градусов. Максимальная температура. Масса 140 килограмм. Так что сейчас я пойду работать, а вы смотрите. Don't stop.